Так вот, выехал с гаража, заправился. Сейчас проедем по прямой асфальтной дороге. Немножечко прокатимся. Я так уже слегка прокатился до заправки обратно. Особо как бы нареканий нет. Капот немножечко стучит в левой части, вот здесь вот. Надо будет что-то придумать. Вот, но это мы придумаем что-нибудь. Ну там ходовая, задние колодки, слышно там звенят. Ну это норма для Таврии, это мы сделаем без проблем. Вот. Ну чуть-чуть чувствую, я зажигание не менял, поставил по той метке, по которой было. Я чувствую, что надо будет сделать немножко раньше. Но я по сути еще карбюратор так только по стандарту сделал, еще его толком только так холостой отрегулировал, то есть ничего особого еще карбюратору не делал, доводки никакой. Вот. Ну, в первом приближении мне очень нравится. Все довольно достойно. Вот задняя. Все, машинка плавненько трогается. Все едет. Одной рукой не сильно удобно. Ну ничего. Имеем, что имеем. Оператор остался в гараже. С 80 километров плавно нажимаем на тормоз. Все нормально. Никаких особых вибраций нету. Все легенько тормозит. Вот. Ну мы в любом случае, как я уже говорил, пройдемся по колодкам, там жидкость, потому что жидкость имеет свойство впитывать влагу, и раз в 3 года надо менять ее. Неизвестно, когда она менялась. Так что корч живой, все отлично, температура в норме, стрелка температуры. Сейчас разменемся. Разминулись с машинкой. Все нормально, едем без проблем, комфортно как бы, то есть мне нравится. Мне нравится. Как говорится, все стуки-грюки не уйдут, потому что это Славута, блин, у нее салон весь сам по себе гремящий, стучащий. Там двери шатаются, вибрируют как бы. Это вам, конечно, не иномарка. Рулится вообще, вот просто вот, без проблем. Вот сейчас попробую остановиться. Гораздо легче даже, чем в моей руль крутится. Вот. Вот я на месте. Вот, все. Ну да, понятно, что одной рукой сложнее, но это на месте. Все равно крутится. Кто понимает, кто знает, тот понимает, о чем я говорю.
в ходу вообще такой руль невесомый. То есть, ну, рейку мы смазали. Полностью обслужили, подтянули ее. Рулевые тяги, наконечники. Ну, то есть все сделано. То есть поэтому он сейчас практически в идеале. Ну, не практически, он сейчас вообще в идеале, как бы для соизмеримо тех затрат, которые были потрачены. Беру сейчас именно рулевое. То он вообще просто блестяще себя чувствует. Можно в поворот входить одной рукой, на своей немножечко напрягаюсь, чтобы одной рукой покрутить. Не знаю из-за чего. Но тут просто еще опорные подшипники были поменены ранее. Они тоже влияют, опоры стоек. То есть они влияют на то, насколько легко крутить или сложно. Вот. И шаровые опоры тоже влияют. Вот. Потому что, допустим, на моей машине шаровые опоры с ручным поджимом. Я их так поджал плотненько. Может быть, из-за этого. Что я их плотно-плотно так зажал. Они как раз там пару лет расхаживались только. Вот. Это, конечно, честно говоря, даже это и неправильно, так как я был сделал. Ну, уже ладно. Уже они у меня разработались, уже хрен с ним. И все равно они туже, даже чем должны быть. Собственно говоря, поэтому я как бы восторгаюсь этим рулем, который на этой машине. Хотя он просто такой, как положено. Вот. Все как надо. Ничего в руль не отдает, ни при оттормаживании с 80, ни сейчас вот на мелких неровностях. Именно в руль сейчас ничего вообще, никаких ударов, ничего. Все, сейчас мы опять приехали в гараж, сейчас она будет молотить, работать, будем смотреть ее. Как, чего она себя проявит. Все, давайте. Всем пока, лайки ставим, подписываемся обязательно.